Особняк миллионера Романа Вершинина стоял на холме, окруженный соснами и высоким кованым забором. Вечерами здесь пахло хлоркой и свежескошенной травой, но воздух все равно казался тяжелым, будто стены помнили слишком много. Слуги двигались тихо, стараясь не разговаривать громко и не смотреть в глаза хозяину. Особенно когда рядом были его дети, Лев и Лука, близнецы 8 лет. Они всегда появлялись вместе, одинаково одетые, с аккуратно зачесанными темными волосами, с лицами, в которых не отражалось ничего. Ни радости, ни злости, ни детского интереса. Только странная отрешенность. Анна, молодая женщина из провинции, устроилась к Вершининым недавно. Первое, что она заметила, в доме не было смеха. Ни звонкого детского визга, ни шепота игр, ни даже случайного хихиканья. Иногда она видела близнецов в саду, они сидели на качелях, не раскачиваясь, просто глядя в одну точку. Однажды она принесла им мороженое, надеясь растопить лед. «Спасибо», — сказал один, второй повторил то же слово точно таким же тоном, не глядя на нее. Анна улыбнулась, но внутри у нее холодком шевельнулось беспокойство. Она спросила у повара, они всегда такие тихие. Повар, старый мужчина с грустными глазами, лишь пожал плечами. С тех пор, как не стало госпожи Марии. Анна замолчала. Про смерть хозяйки никто не говорил открыто, но в воздухе ощущалось, что это запретная тема. Иногда ночью она слышала, как по коридору проходит кто-то легкими шагами, а потом из детской комнаты тихий звук, будто кто-то гладит стену. Близнецы никогда не смеялись, даже когда отец возвращался из деловых поездок с подарками, дронами, наборами LEGO, редкими игрушками. Они принимали все молча и ставили на полку. Анне становилось не по себе. Дети были не злыми, просто пустыми. Как будто внутри них что-то выгорело. И чем дольше она жила в доме Вершининых, тем сильнее ощущала, здесь скрыта тайна, которая заставляет даже солнечный свет казаться холодным. Дефис. Хотите, чтобы я также расширил сцену 2, ту, где у бассейна происходит первое странное событие. Бассейн располагался за домом, большой, с мраморными ступенями, подсветкой под водой и аккуратно подстриженными кустами лаванды вокруг. Днем он выглядел, как на картинке из журнала, спокойная голубая гладь, отражающая стеклянные стены особняка. Но по вечерам, когда солнце садилось за холм, вода приобретала мутный, серовато-зеленый оттенок, будто под поверхностью кто-то двигался. Анна работала у бассейна почти каждый день. Она натирала плитку до блеска, проверяла полотенца, чистила фильтры. Хозяин требовал идеальной чистоты, в этом доме все должно быть под контролем, как он любил повторять. Иногда, когда близнецы приходили сюда, она старалась уйти раньше, их присутствие вызывало у нее тревогу, словно от легкого холода по коже. В тот вечер все было, как обычно. Солнце уже почти скрылось, и бассейн подсвечивался снизу мягким белым светом. Лев и Лука пришли вместе, без охраны. Они сели на край, сняли обувь и опустили ноги в воду. «Осторожнее», — сказала Анна, поливая плитку из шланга, скользко. Они не ответили, только переглянулись. Шум воды заглушал звуки, но вдруг она ясно услышала детский шепот, тихий, едва различимый, будто кто-то говорил прямо в ухо. «Мама в воде». Анна замерла, шланг выскользнул из руки, брызги попали на плитку. «Что ты сказал, Лев?» – спросила она, стараясь говорить спокойно. Мальчик не посмотрел на нее. Его взгляд был прикован к воде. Лука рядом сидел неподвижно, будто ждал чего-то. Анна подошла ближе и наклонилась над водой. Поверхность была спокойной, отражая их троих, двух мальчиков и ее саму. Но отражение казалось странным, будто под ее лицом промелькнула тень. Женское лицо, бледное, с длинными волосами, словно движущимися в воде. Она резко отпрянула и задела ведро. Металл звякнул, и звук эхом отдался под куполом бассейна. Когда она снова посмотрела, в воде уже ничего не было. Только тихие круги расходились от света прожектора. «Кто тебе сказал так?» – выдохнула она, обращаясь к мальчику. Лев пожал плечами. «Мы слышим ее», – произнес Лука, – «только ночью». После этого они встали и пошли прочь, не обернувшись. Анна осталась одна, долго стояла, глядя в воду, где отражался вечерний свет.
Внезапно ей почудилось, что с самого дна на нее смотрят глаза. И в тот момент она впервые почувствовала страх не перед детьми, а перед тем, что связывало их с этим бассейном. Дефис. Хочешь, чтобы я теперь также подробно расширил сцену 3, где Анна возвращается ночью к бассейну и находит кулон? Ночь в особняке Вершининых была тягучей и безмолвной. Часы в гостиной пробили полночь, и звук эхом прокатился по мраморным коридорам. Анна лежала без сна, уставившись в потолок. В голове крутились слова близнецов: «Мама в воде, мы слышим ее ночью». Ей не давал покоя тот странный отблеск под водой, то женское лицо, которое она, возможно, просто придумала. Но тревога не отпускала. В доме было что-то, что тянуло ее обратно к бассейну, словно невидимая сила звала проверить, убедиться или понять. Она накинула халат, взяла маленький фонарик и вышла в коридор. Паркет тихо скрипел под ногами. Все вокруг спало, охрана внизу, повар и горничные в своих комнатах. Только где-то в детской горел слабый ночник, из-под двери виден был тонкий луч света. Анна остановилась, прислушалась. Тишина, ни шороха, ни дыхания. Но когда она уже собиралась идти дальше, ей показалось, что внутри кто-то напевает, тихо, как колыбельную. Голос был женский, ее сердце ускорило ритм. Она отошла от двери и поспешила вниз по лестнице. Во дворе стояла прохлада, воздух пах хлоркой и мокрой травой. Луна отражалась в воде бассейна, делая ее почти серебряной. Все выглядело мирно, даже красиво. Но стоило Анне подойти ближе, как фонарь поймал странный блеск на дне. Маленький, округлый, словно металлический предмет. Она огляделась, никого, разулась, сняла халат и осторожно спустилась по ступеням. Вода была ледяной, будто набранной из колодца. Ее дыхание стало частым, но она нырнула, держа фонарь в руке. На дне, среди камней, лежала цепочка. Когда она потянулась, пальцы скользнули по чему-то гладкому кулону. Она подняла его к свету, внутри стеклянного овала тускло блеснули буквы «МВ», инициал имени Марии Вершининой, покойной хозяйки дома. Сердце Анны забилось сильнее. Она вынырнула, судорожно хватая воздух. Все тело дрожало, от холода или страха, она не понимала. Вода за ее спиной вдруг тихо колыхнулась, хотя ветра не было. На секунду ей показалось, будто кто-то вынырнул рядом и снова ушел под воду. Она выскочила на плитку, прижимая кулон к груди. Вода стала абсолютно неподвижной, только отражение луны колыхалось, словно кто-то смотрел из глубины. На следующее утро она решилась показать находку близнецам. Когда Анна вошла в их комнату, они сидели рядом у окна, как всегда, одинаковые, безмолвные. «Я нашла кое-что у бассейна», — сказала она и раскрыла ладонь. Кулон блеснул в солнечном луче. Лука посмотрел на брата, и впервые в его лице появилось что-то живое. «Это мамин», — прошептал он. Лев кивнул, но его взгляд был направлен не на кулон, а куда-то за спину Анны, туда, где стояла дверь. Он звал ее, тихо добавил он. Анна нахмурилась. Кто он? Ответа не последовало. Лука просто поднял палец и показал на кабинет их отца. В груди у Анны что-то кольнуло. Впервые ей стало ясно, бассейн – не единственное место, где живет тайна этой семьи. Дефис. Хочешь, чтобы я теперь подробно расширил сцену 4, где Анна сталкивается с Романом Вершининым и начинает открываться правда? Роман Вершинин появился внезапно, как всегда, тихо, но с тем самым ощущением силы, от которого воздух будто становился плотнее. Анна стояла у бассейна с кулоном в руках, когда услышала за спиной звук шагов. Они были медленными, уверенными, и от каждого удара каблуков по плитке ей хотелось обернуться, но она не могла заставить себя сделать это сразу. «Где ты это взяла?» Его голос прозвучал низко, почти без эмоций, но в нем ощущалось напряжение, как в струне, готовой лопнуть. Анна вздрогнула и обернулась. Миллионер стоял на краю бассейна, высокий, в идеально выглаженной рубашке, но лицо его было странным, усталым, серым, словно выжженным изнутри. Его глаза впились в кулон, который она все еще держала. «На дне бассейна», — ответила Анна, стараясь говорить спокойно, «я убирала вчера ночью». Он блеснул, я подумала, что это важно.
Он сделал шаг ближе, и на секунду ей показалось, что его зрачки сузились, как у хищника. «Ты не имела права там быть ночью. Я просто», — начала она, но замолчала, потому что почувствовала, он не слушает. Его взгляд был прикован к кулону. Роман протянул руку. «Отдай». Анна медленно положила украшение на ладонь хозяина. Его пальцы сомкнулись вокруг него, и лицо исказилось на мгновение, будто от боли или воспоминания. Он отвернулся, шагнул к бассейну и долго смотрел в воду. «Это был подарок», — произнес он наконец. «Я подарил его Марии в день рождения». Через неделю он осекся, несчастный случай. Она утонула. «В бассейне?» — тихо спросила Анна. Он обернулся, взгляд был острым, как нож. «Нет, на озере Удачи. Тело так и не нашли». Тишина повисла между ними, только тихий шум фильтра нарушал ее. Анна чувствовала, что говорит нечто запретное, но слова сами сорвались с губ. «Ваши дети», — они сказали, что слышат ее, что она в воде. Роман резко подошел ближе. «Не вздумай говорить с ними об этом». Поняла, его голос был негромким, но от него по коже побежали мурашки. В этом доме есть вещи, которые лучше не трогать. Он отвернулся, будто разговор окончен. Но в тот момент вода в бассейне вдруг дрогнула. Сначала едва заметно, потом сильнее. Волны разошлись от центра, как будто кто-то под поверхностью сделал движение рукой. Анна отступила. «Вы это видите?» – прошептала она. Роман обернулся к бассейну, и на его лице впервые появилось нечто похожее на страх. «Здесь нет ветра», — сказал он тихо. «Почему вода?» Волны усилились, подсветка под водой вспыхнула, и над ней мелькнула тень. На миг показалось, что женская фигура проходит сквозь голубой свет, словно изнутри бассейна кто-то смотрит вверх. Роман отступил на шаг, потом на два. Кулон выпал из его руки и со звоном ударился о плитку. «Господи!» – прошептал он. «Мария!» Анна стояла неподвижно, не в силах пошевелиться. Вода постепенно успокоилась, только отражение луны дрожало, словно кто-то тяжело дышал из глубины. Миллионер опустился на край бассейна, прикрыл лицо руками. Он больше ничего не говорил. Анна стояла рядом, и ей казалось, что теперь дом стал совсем другим, будто вместе с этим движением воды проснулось нечто, что долго ждало, пока его вспомнят. Дефис. Хочешь, чтобы я теперь также подробно расширил заключительную сцену 5, где происходит финал, молчание миллионера и первый смех близнецов? Утро выдалось необычно тихим. Ни звука, ни привычного шороха слуг, ни глухого гула фильтров у бассейна, будто сам дом замер, затаился. Воздух был неподвижным, влажным, с легким запахом озона, словно ночью прошла гроза. Анна проснулась рано, не выспавшись, и первым делом почувствовала тревогу, то липкое предчувствие, которое приходит перед бедой. Она вышла из своей комнаты, а по коридору уже шли два охранника. Их лица были бледные, глаза опущены. Один тихо произнес: «Господин Вершинин, его нашли у бассейна». Анна почувствовала, как внутри все сжалось. «Он умер». «Нет», — ответил второй, — «но с ним что-то не так». Она пошла за ними. Чем ближе они подходили к стеклянным дверям, ведущим на задний двор, тем сильнее холод пробирался под кожу. Плитка у бассейна была мокрой, будто недавно шел дождь, хотя небо стояло безоблачное. Роман Вершинин сидел на самом краю воды. Рубашка промокла, волосы липли к лицу. Он был жив, но неподвижен, словно окаменел. Его руки дрожали, а глаза, широко раскрыты, устремлены в одну точку, прямо на воду. Он не говорил, даже не моргал. Анна тихо подошла. «Господин Вершинин», — шепнула она. Никакой реакции, только легкий звук дыхания, прерывистый, неровный. На поверхности бассейна дрожала рябь, и в ней отражалось лицо женщины. Бледное, с мягкими чертами, с глазами, которые невозможно было спутать. Она словно смотрела прямо на Романа, изнутри воды, и улыбалась. Анна зажала рот рукой, ее ноги стали ватными. Ей показалось, что вместе с отражением под водой шевелятся длинные волосы, медленно колышутся, будто живые. Она пришла, услышала она тихий голос за спиной. Обернувшись, Анна увидела близнецов. Лев и Лука стояли в одинаковых белых пижамах, босиком, их лица были спокойны.
Они подошли ближе, не обращая внимания на оцепеневшего отца. Лука посмотрел на воду, а потом на брата. «Мы же говорили, что мама в воде», – произнес он. Лев опустился на колени и дотронулся до поверхности ладонью. Волны пошли по кругу, и вдруг вода вспыхнула мягким, холодным светом, как будто кто-то внутри улыбнулся им в ответ. И тогда произошло то, чего никто никогда не слышал в этом доме. Сначала тихо, почти неуверенно, потом все громче, яснее, смех. Детский, чистый, живой. Близнецы смеялись. Смех звенел, как колокольчики, отражаясь от стен и заполняя пространство, где раньше царила мертвая тишина. Анна стояла, не в силах отвести взгляда. Роман Вершинин все еще не двигался, его губы шевелились, но звука не было. Только взгляд, безумный, растерянный, блуждал между сыновьями и поверхностью воды. Когда все стихло, Лев поднялся и посмотрел на Анну. «Мама теперь не грустит», — сказал он просто. А Лука добавил, она сказала, что все хорошо. На воде плавал кулон, тот самый, с инициалами, МВ, блестящий и чистый, будто его только что достали из новой коробки. Анна подошла ближе, но прежде чем коснуться его, легкий ветерок пробежал по поверхности бассейна, и кулон медленно скользнул в глубину, исчезая, как будто его позвали обратно. Близнецы взялись за руки и ушли, не оборачиваясь. Солнце поднялось над холмом, озаряя особняк мягким золотом. А Роман все сидел на краю, с пустым взглядом и беззвучно двигающимися губами. Никто не понял, что он видел той ночью. Но с того дня в доме Вершининых больше никогда не было тишины, из детской комнаты иногда доносился смех. Только у бассейна вода по-прежнему оставалась холодной, даже в жару. Дефис. Хочешь, чтобы я теперь помог тебе объединить все сцены в единый рассказ, отредактировав стиль и добавив плавные переходы между ними, как полноценную новеллу?